1500 человек из 43 организации из Северодвинска и Архангельска отправились в космос. Фестиваль молодежных инициатив «Позитрон» подвел итоги работы молодежных организаций 2012 года. Три этажа Центра культуры и общественных мероприятий стали для города космическим кораблем. Космический корабль, планеты, созвездия и фантастические персонажи. Это не съемки знаменитой звездной эпопеи. Это фестиваль молодежных инициатив «Позитрон». Центр культуры и общественных мероприятий на один день стал для молодых инициативных настоящим космическим шаттлом. 43 организации объединились в созвездие, чтобы рассказать о своем сиянии. Познакомиться с деятельностью любой из них мог абсолютно любой желающий. Это вообще классно. Я очень люблю такие, вообще такие действия, такие мероприятия. По-моему, это просто впечатляет, переворачивает твою душу. Наша галактика Арктика, цеха, которые у нас есть на Арктике, они представлены планетами. То есть это рабочие каски, каски, которые прошли вместе с рабочими. На каждом из цех они были специально туда взяты. Созвездие творчества, техносозвездие, космическое кручение, космобаттл по брейкдансу, хип-хопу, космическое разнообразие организаций. Молодым и инициативным оказался мэр Северодвинска Михаил Гмырин. В комнате физической активации глава города тягал гирю весом в 32 килограмма. Весь наш этот центр культуры и общественных мероприятий на один день превращен в шаттл. Вот, три модуля, нижний, центральный и верхний. Распределены они организации по созвездиям, левый, правый борт. Это такой, как бы, ход такой интересный. Просто мы, все посвящено космосу, и мы решили сделать такие себе небольшие персонажи, чтобы показать, какие мы мега крутые. Программы презентации, подводящие итоги работы молодежных организаций 2012 года, подготовили по-настоящему в космическом размахе. 1500 гостей и участников зарядились положительным зарядом фестиваля. Теперь им может зарядиться и весь город. Через городской молодежный журнал «Позитрон». Его первый номер вышел в эти выходные. Марина Хохлова, Семен Санегулин, Вестник Северодвинска.